Еще. Бутылку мне. Сперва деньги покажи. Хватит? Столько лет впустую. Я добился большего в 5 раз быстрее. Это все из-за честности, Эдвард, ясно? Честность. Вот что вам вредит. Это моя добыча, Робертс. А ну, верни! Помните мое кредо? Короткая, но веселая жизнь и только. Мир должен нам только это. Взять все и умереть до того, как тебя оставят в дураках. Верни. Да, возьмите. Я тебя раздавлю, прирежу! Тише, щенок. Ползи назад в конуру. Тебе до моего безумия очень далеко. Робертс! Приветствую, Кенуэй. Нас ждут призы, разбой и приключения. Ты с нами? А ну, с дороги, Бен! Поднимем кружки за свободу. За джентльменов удачи и веселых леди. За мир разбойников, которые лучше всех вместе взятых королей. Нам, джентльменам, удачи, доступно изобилие, удовольствие, легкость, свобода и сила. Кто же в своем уме выберет ту жизнь? Я испробовал все это и теперь знаю, лучше быть капитаном, чем обычным человеком. Поняла, что не может поднять. Для этого она мала и слаба. Несмотря на ее усилия, баран ничего не почувствовал. Пастух, бывший неподалеку, увидел это и развеселился. Он подбежал, поймал галку и обрезал ей крылья. А вечером принес ее домой и отдал своим детям. «Какая странная птичка, отец!» — кричали они, смеясь. «Как ее зовут?» «Это галка», — отвечал отец. «Но спроси ее, и она назовется Орлом». «Только на 2 года! Ты обещал!» «Ты ушла! В самый трудный момент!» «Я была рядом! Почему ты уходишь? Ты несчастлив со мной?» «Я так близко, Кэролайн! Прошу! Осталось немного!» «Ты все делаешь из злобы, Эдвард!» «Мной движет совсем не злоба, Мэри! Смелость!» «Какая смелость? У тебя ведь никого не осталось!» «Черт вас всех возьми!» «Нет, я справлюсь!» «Глупец! Ты разрушаешь все подряд, когда мог бы созидать! Или хотя бы развиваться сам!» «Оставь меня в покое!» «Смени курс, Эдвард! Смени, пока еще не поздно!»
Капитан Кенуэй! Ну и видок у тебя. Боже! Голова сейчас лопнет. Вставай! Все из-за тебя, Аде. Оставил меня с Робертсом. Мне бы сейчас на тебя разозлиться. Но я чертовски рад. И я, друг. Кстати, знай, Галка цела и невредима. Отправимся за... Уходишь? Ухожу. Мое призвание в другом. Аде, слушай. Почувствуй, что готов. Иди к ассасинам. Тогда ты поймешь их. Проклятие, Аде, кто это сотворил? Ты, Эдвард. 6 лет назад ты нанес непоправимый урон. Со мной нелегко водить дружбу, да? Поэтому ты здесь. Тяжело сражаться рядом с тем, кто так жаждет славы и богатства. И я понял, что ассасины и их кредо гораздо благороднее. Разве не так? Так. Много лет я скитался по свету и брал все, что хотел, не заботясь страданиями других. И вот я здесь. С деньгами и славой, но не мудрее, чем был когда-то. И когда я оглядываюсь назад на свою жизнь, в ней не осталось никого из тех, кого я любил. Пора искупить содеянное, капитан. Мэри, умирая, просила меня измениться, исправить содеянное. Поможете? Мэри Рид любила вас, Эдвард, и надеялась, что однажды вы будете сражаться в наших рядах. Да, она говорила. Что скажете о нашем кредо? Я не знаю. Если ничто не истинно, чему тогда верить? И если все дозволено, почему не потакать желание? Действительно. Может, это лишь начало истинной мудрости. Не окончательная форма. Нынешний Эдвард не похож на того, что я встретил когда-то. Ну что скажете? Придется привыкать. Вторая атака за месяц. Давно надо было увести всех отсюда. Все эти несчастья из-за меня, но теперь я служу вам. Чтобы иметь право называться ассасином, мало одной службы. Не все сразу, друг. Они снова атакуют. Вперед!
tercer año pasado que salí de la local. ¿Y por qué la dejaste? Soy de un pequeño pueblo de Extremadura. Y estaba destacado en un pequeño pueblo de Extremadura. Ah, ¿te cansaste de cuidar cerdos? Sí. Заслужили. Thank you.
Я не умук, а в уетель обещан. Еще раз спасибо, Эдвард. Ты желанный гость. Спасибо. Я отдохну перед дорогой, если можно. Как ребенок. Она сильная, он, увы. Я очень сожалею. Если бы я осталась в тюрьме, его бы забрали. Но он был бы жив. Может, это знак Божий, что я не готова быть матерью с такой-то жизнью. Ругаюсь, пью и дерусь. Ты боец, да. В тюрьме... Я много слышал о знаменитых Энн Бонни и Мэри Рид, напавших на королевский флот вдвоем. Было дело. И мы бы одолели их, если бы Джек с ребятами не надрались в стельку. Эдвард, все погибли, так ведь? Мэри, Рэкхэм, Тэтч. Остальные. Мне их так не хватает. Мерзавцев. Тебе тоже? В сердце пусто. Да. Черт меня возьми. Да. Да.